Сегодня у меня очередная распаковочка у камина. Весь заказ большой, а с моим умением поговорить видео затянется надолго, поэтому расскажу вам о самых интересных, на мой взгляд, продуктах. Поговорим о том, как контролировать женское старение, о защите наших деток от болезней, об очищении. Одним словом, будет интересно. Доброе время суток, дорогие друзья! С вами Ландышева Елена, партнер компании Siberian Wellness. Новамин – мощнейший антиоксидантный комплекс, который нейтрализует действие свободных радикалов. И благодаря этому мы меньше болеем. О том, как это работает, я рассказала и даже показала, провела для вас целый опыт. Можно посмотреть вот в этом видео. Пройдите по ссылочке и обязательно посмотрите. Пью Новамин для профилактики по 2 капсулы уже где-то полгода. И за все это время у меня была температура только один раз, да и то один день. Потому что как только она поднялась до 38, я сразу выпила ударную дозу Новамина, и на следующий день температуры уже не было. Поэтому и рекомендуется при первых признаках заболеваний пить Новамин в ударной дозе, потому что он дает очень потрясающий эффект. Позаботьтесь о себе, пока вы не заболели, начните пить Новамин для профилактики. 120 капсул стоит 800 рублей. Одной баночки хватит на 4 месяца. Решайте сами, что выгоднее: профилактика за 200 рублей в месяц или лечение. Если хотите заказать Новамин, мои данные есть под этим видео, пишите, заказ можно оформить в любой город. Теперь поговорим о детском здоровье. Следующий продукт – это новинка Dino Vitamina, сироп с витаминами и минералами, фруктовый микс, который содержит половину дневной нормы железа, цинка и витамина D3, антиоксидантный комплекс витаминов А, Е и С и полный комплекс витаминов группы В. Всего 13 витаминов и 3 минерала. Витамины без сахара и консервантов в жидкой форме, и благодаря этому они полностью усваиваются детским организмом. И еще один детский продукт – это сироп для иммунитета Иммунотопс Витамама. Он тоже без сахара. В его состав входит сироп инулина, натуральный и очень полезный пребиотик. Он как раз и придает сиропу сладкий вкус. И благодаря пищевым волокнам, которые есть в инулине, этот сироп нормализует работу детского кишечника. Также содержит 40% от суточной нормы витамина С и 5 сибирских растений: ромашка, чабрец, малина и ягоды шиповника, которые помогают организму справиться с воспалением, выводить токсины, улучшают пищеварение, оказывают общеукрепляющие действия и ускоряют восстановление после болезни. Сегодня я созванивалась с одной своей клиенткой, у которой дети болели вот не переставая. Стоило им прийти в детский садик после больничного, как через пару-тройку дней они снова начинали болеть. Мама была в панике, дети постоянно на лекарствах, и кроме того, кому нужен работник, который не вылезает с больничного? Месяц назад я подобрала ей схему восстановления иммунитета для деток, и сегодня позвонила, чтобы узнать результат. Мамочка мне сказала: Лена, даже говорить не буду, боюсь сглазить, и заказала схему повторно. Вот вам результат от нашей детской серии. Если у ваших деток такая же проблема и они постоянно болеют, пишите мне, я подберу схему для восстановления иммунитета. Если у них более серьезная проблема, то все равно пишите. Схему подберет врач, который работает с нашей продукцией. Контакты WhatsApp найдете под этим видео. Хочу вас познакомить еще с одним замечательным продуктом, который поможет замедлить женское старение. Хронолонг. Женская формула молодости и красоты. Как только у нас, у девочек, заканчивается детородная функция, мы становимся неинтереснее природе. Функции яичников начинают постепенно угасать, и возникает дефицит эстрогена и прогестерона. Эти гормоны участвуют в 400 процессах жизнедеятельности женского организма. И как только уровень эстрогенов падает, все эти процессы начинают потихонечку рушиться. И чтобы это замедлить, в этом нам могут помочь
фитоэстрогены, вещества растительного происхождения. Они способны связываться с теми же рецепторами, что и эстрогены. Конечно, действие фитоэстрогенов значительно слабее, но вполне достаточно для того, чтобы облегчить состояние женщины. Хронолонг – это растительный комплекс антиэйдж-терапии, включает в себя фитоэстрогены сои, генестеин, таурин, фолиевую кислоту, гиалуроновую кислоту, витамин D3. Хронолонг стимулирует синтез и выработку своего собственного коллагена и гиалуроновой кислоты, нормализует обмен кальция, обмен натрия. Благодаря этому мы с вами, девочки, выглядим моложе. Защищает сердце и сосуды, повышает тонус вен, что является очень хорошей профилактикой варикоза. Улучшает память и нормализует работу нашего мозга, а это профилактика старческой деменции и болезни Альцгеймера. Хорошо защищает женщин от артроза, остеопороза и перелома шейки бедра. Круто помогает при климактерических проявлениях, приливах, жары, потливости, одним словом, всех этих неприятных состояниях. Его положительные действия можно перечислять до бесконечности. Когда нужно принимать хронолонг? С 35 до 45 лет этот продукт мы пропиваем курсами 2-3 раза в год, а уже после 45 лет пьем на постоянной основе. Есть исключения, когда хронолонг нужно принимать с 20 лет, потому что у некоторых девушек встречается условно эстрогенная недостаточность. Она проявляется жирностью волос и кожи, нарушением менструального цикла, очень болезненная менструация в это время. И в таких ситуациях рекомендуется пропивать хронолонг. Буквально недавно у меня закончился хронолонг, и я что-то прошляпила и заказала его не вовремя. И буквально через несколько дней у меня начались приливы. Особенно плохо все это ночью, потому что от того, что жара, просыпаешься, скидываешь одеяло, потом замерзаешь, снова просыпаешься, и чтобы укрыться. И так всю ночь, конечно же, не высыпаюсь и просыпаешься разбитой. Поэтому, девочки, очень рекомендую вот этот вот продукт, вот эти вот капсулки. Потому что как мы будем выглядеть и как мы будем себя чувствовать после 50 на 80% зависит от нас. Ну и последний продукт, про который я хочу вам рассказать, это детокс-программа премиум-класса «Источники чистоты. Тройная система очищения и защиты клеток». Имеет 3 направления. Первое – очищение на клеточном уровне, быстрый обмен веществ, красивая кожа и волосы, бодрость и энергия. Второе – это укрепление всех систем организма, снижение аллергии, стабильное пищеварение, сильный иммунитет, спокойный сон. И третье направление – это антиоксидантная защита, стрессоустойчивость, молодость организма. Кроме того, набор этот усилен витаминно-минеральным комплексом. И давайте посмотрим его изнутри. Здесь у нас есть антиоксидантный комплекс витамин А, С и Е. Здесь у нас есть вся практически группа витамина В. Здесь у нас есть селен, хром, цинк. В общем, очень много всего, что у нас здесь есть. И вот 2 такие у нас формулы, которые идут: одна утром, другая вечером. И, в общем, мы выпиваем, не только чистим наш организм, но еще и даем организму весь необходимый витаминно-минеральный комплекс. Кроме того, я взяла этот набор по акции с 50% скидкой. Очень приятно, что в Сибирском здоровье можно вот так взять продукты. Ну что, дорогие мои, на сегодня это все. Еще больше информации в моем клиентском клубе «Молодость здоровья». Ссылочку вы найдете под этим видео. Заходите в клуб, где я даю подробнейшую информацию, как применять нашу продукцию, интересные факты, разыгрываю призы и денежные розыгрыши. Ежемесячно у нас разыгрывается приз в 100 000 рублей. Заходите, успевайте поучаствовать. Ну а с вами была Ландышева Елена, партнер компании Siberian Wellness. До новых встреч, друзья!